птенчики. Только непонятно, чьи это птенчики. Ждут маму. Скоро мама прилетит, принесет покушать. Интересно, они тоже меня принимают за маму? Или этот телефон? Один спит. Ку-ку. О, как зашевелились. Вот это да. Ладно, больше не будем вас тревожить. Классные птенчики. Интересно, что за птичка? Опять спать. Ну все, пока, птенчики.